Вот, LG не холодит. Вот, тут здесь ошибка у нас E1F. Это он на SMR, Кир ругается. Ну и вот здесь вот наш компрессор живет. Наш стандартный LG друг сломался. Сейчас клиент разговаривает с женой. Вот, думает, чинить ему или не чинить холодильник. Вот, сейчас, кстати, предложил мне поливачить. Говорит, а не работаешь ли ты сам? Вот, только недавно у нас выпуск выходил. Кто не видел, сейчас ссылка выскочит. Посмотрите выпуск, как техники ливачат, да, когда работают на компании. Вот сейчас мне так предложили. Вот, пришлось культурно отказать.